Сегодня 1 февраля, прекрасная погода, 15 градусов тепла, и мы едем по городу, который называется Святой Влас. Этот город находится между морем и горами. Здесь сочетается все. Здесь прекрасный воздух, он всегда свежий. А вот гостиница «Адмирал», в которой проживает наша знакомая. Это задняя сторона этой гостиницы. Здесь находится парковка и мусорки. А вот центральная. Мы поставили машину на парковку. Горы видны. Нарядные дома, очень нарядные, очень светлые, праздничные. Смотрите, какие фонарики красивые. Вот здесь супермаркет, но он работает только летом. А вот казино. А это мы находимся на 5-м этаже этого комплекса «Адмирал». Здесь видно и бассейн, и посмотрите, сколько балкончиков. На них все пьют кофе по утрам. И это здесь святое. А это дорога в городе. Ее тоже видно. Вот казино получше видно. А это соседний комплекс. Мы побывали в гостях, было очень здорово и красиво. И теперь мы возвращаемся домой. Вернее, не домой, а мы едем еще на одну встречу с девочкой, которая живет 11 лет здесь. Она работает риэлтором в большой корпорации и очень хорошо разговаривает на болгарском языке. Сейчас мы с ней пообщаемся и попьем кофейку.